Сто лет назад в военном деле появилось новое оружие, грозные махновские тачанки, которые спустя столетия приобретают новые виды и новые формы, так сказать. Сегодня бойцы 23-го батальона приехали в Бердянский и обратились за помощью к бердянским предпринимателям. В составе 23-го батальона служит бердянец Валерий Лубенцов, который в августе отправился на войну добровольцем. Домой на побывку ездит не часто. В этот раз успел не только родных повидать, но еще и по делу. Надо было сделать машину, позвонил землякам своим друзьям своим и согласились сделать все бесплатно. Ко мне обратился Валерий, мой товарищ давний доброволец, наш земляк, с просьбой оказать содействие в реконструкции данного орудия. Нужно укрепить кузов, чтобы во время стрельбы его не сорвало. Ну, немного комфорта, лестницу, там немного брони, там защиту закрепить. В общем, чтобы было комфортно с этим орудием справляться во время боя. Первый грузовик будет пробным. Если получится модифицировать его так, как это нужно военным, то еще будут переоборудованы три таких современных тачанки, рассказал предприниматель Владимир Стрельников, который тоже оказывает посильную помощь бойцам. Наша обязанность помочь нашей армии, не допустить такое повторение, что было как на Донбассе. Пробуем делать тачанки, переоборудуемся. Будем помогать нашей армии. Ну, я считаю, как бы мы как Истинные украинцы должны помогать нашим вооруженным силам и всех граждан Украины проживаю, каждому, кто чем может, поможет. Я считаю, что у нас у каждого свой личный фронт, как бы кто-то на линии огня, кто-то в тылу, поэтому вместе мы должны победить. Так что слава Украине! По словам бойцов, подобные боевые машины очень эффективны в бою. Последние несколько дней в районе дислокации батальона соблюдается перемирие, но до этого боевые столкновения случались регулярно. К слову, все небезразличные горожане тоже могут помочь бойцам 23-го батальона территориальной обороны, в котором служат бердянцы, а также ребята со всей Запорожской области. Контактное лицо Валерии, телефон 066 152 59 17.